с вами дюлия акунина и я вас приглашаю в путешествие по миру Сегодня я прилетела в солнечный рай для миллионеров я на лазурном берегу Франции. Лазуровий берег південно-східне середземноморське узбережжя Франції, що простягнулося від міста Тулон до кордону з Італією. Адміністративно територія лазурового берега не визначена, тому не можна точно визначити і кількість мешканців. Довжина лазурового берега становить близько 300 кілометрів. Название «Лазурный берег» придумал французский писатель и поэт Стефан Лежар. Это название пришло ему в голову, когда он увидел необыкновенный цвет моря. Лазурный берег был заселен еще в доисторические времена. После падения Римской империи города на французской Ривьере жили размеренной жизнью. Доход им приносили торговля, рыбная ловля и провансальское сельское хозяйство. Ничто не предвещало лазурному берегу той популярности и всемирной славы, которая неожиданно обрушилась на него во второй половине XIX века. сюда начали приезжать англичане, чтобы переждать неприветливую британскую зиму. Курорт почтила своим присутствием даже королева Виктория. Климат в этой части Франции необычайно мягкий и теплый. В феврале цветут кусты, а в марте созревают апельсины. сегодня было трудно бы представить французскую ривьеру без пальм. Как оказалось, пальмы были завезены во Францию лишь в 17 веке. Они так хорошо прижились в новом климате, что распространились по всему лазурному побережью. сейчас Лазурный берег является одним из самых лучших мест для отдыха, поэтому гостиницы и недвижимость здесь самые дорогие в мире. А свое знакомство с французской ривьерой я решила начать со столицы Лазурного берега – Ниццы. Це п'яте за важливістю місто Франції налічує близько 350 тисяч мешканців і 4 мільйони туристів на рік. Щорічно місто приносить республіці дохід у 2 мільярди євро. удачно расположилась на берегу бухты Ангелов в окружении холмов и предгорий Приморских Альп. По одной из легенд, бухта ангелов получила свое название в честь ангелов, которые помогли изгнанным из рая Адаму и Еве добраться сюда единственному месту на земле, напоминающему Эдему. Расположенная в низине между горами и Средиземным морем Ницца годами представляла собой лишь небольшое поселение. С тех времен в городе сохранился квартал старой постройки. В этом квартале напоминают скорее итальянский, чем французский город. Это связано с тем, что Ницца до 1860 года входила в состав герцогства Савойского, и архитектура отображала итальянский образ жизни. Савойське герцогство держава в Європі на південному сході Франції і північному заході Італії, що існувала у 1416-1720 роках і належала до Савойської династії. Благодарность за военную поддержку король Италии Виктория Имануил I подарил Франции часть территории, которые находились вокруг Ницы и сам город, так как считал их незначимыми для Италии. Так истинно итальянский город стал французским. На узких переулках старого города Венис находятся сувенирные магазины, ателье художников, лавки с мороженым и рестораны. Старый город сумел сохранить свою самобытность и итальянский дух. Здесь все так же, как два века тому назад, сохнет белье на балконах. И в таких же колоритных кафе подают итальянское мороженое на десерт и итальянский эспрессо на завтрак. Одной из главных достопримечательностей Ниццы является английская набережная, которая тянется от главной площади до аэропорта. Раньше, когда Лазурный берег представлял собой длинную полосу из рыбацких деревень и крепостей, люди предпочитали селиться подальше от моря, чтобы избежать наводнений. Набережные появились лишь тогда, когда Ривьера приобрела статус элитного курорта. Английская набережная была построена в XIX веке на средства английских подданных. такие спортивные французы. В воскресенье перекрыли всю набережную и марафон проводят. Самое знаменитое здание в Ницце находится здесь, на набережной. Это отель Негреско. Этот отель назван в честь своего основателя Анрины Греско, который мечтал здесь открыть свою гостиницу для самых богатых. Для строительства этого отеля он пригласил архитектора Эдуарда Нимана, автора таких заведений, как Мулин Руш и Фали Берже. проектированием купола здания работало инженерное бюро Густава Эйфеля, создателя Эйфелевой башни. По романтической легенде, вдохновением для создания этого купола для Эйфеля был бюст его возлюбленной. Отель стал сразу популярным местом, но после Первой мировой войны отель обанкротился, и Андрей Негреско вынужден был его продать. В отеле останавливались такие знаменитости, как Коко Шанель, Эрнест Хемингуэй, Сальвадор Дали и многие другие. Конечно, стоимость проживания в этом отеле доступна далеко не каждому. Также этот отель был любимым для всемирно известной балерины Айсидоры Дункан. И здесь же по трагической случайности она погибла. Изадора Данкан, відома як Айсидора Дункан, американська танцівниця, новатор, засновниця вільного танцю. Айсидора с гордостью рассказывала, что танцевать она начала еще до рождения. Филем своего танца она бросила настоящий вызов в Британской Америке, где еще век назад показать оголенную ножку было верхом неприличия. Дункан розробила танцювальну систему, яку сама пов'язувала з давньогрецьким танцем. Вона мріяла про створення нової людини, для якої танець буде природним вираженням почуттів. У 1921 році, після году своїх дітей Айсідора уїхала в совєтський союз, гді організувала танцювальну студію в Москве. Поездкой известная лондонская гадалка предсказала ей свадьбу на русской земле, а Исидора рассмеялась ей в лицо и ушла из кафе, не заплатив, а в 1921 году она встретила Есенина. Об этой любви двух знаменитых людей уже более 75 лет пишут газеты и журналы всего мира, а творцы создают поэмы, романы и фильмы. В первую встречу они не могли расстаться, хотя говорили на разных языках. Есенин не владел ни одним из иностранных языков, а Донкам не говорила по-русски. В 1922 году Эсидора вышла замуж за Сергея Есенина и приняла российское гражданство. А чтобы не смущать молодого мужа разницей в возрасте, она слегка изменила дату своего рождения и оказалась старше Есенина не на 18 лет, а всего на 9. Какую фамилию они выбирают, оба пожелали носить двойную фамилию Дункан Есенин. Три коротких года продлился безумный роман Айсидоры Дункан и Сергея Есенина. Однако с каждым месяцем отношения накалялись, пока они не стали чужими друг другу. Погодив Айсидори Дункан, я была вражена смертю Сергея, але я плакала и страждала через него так богато что мне не вичерпала вычерпала все людские для стражданий. В 1926 году Дункан получила из московского суда извещение о том, что как официальная жена Есенина, она наследует гонорары за все его стихи. Айсидора отказалась от наследства в пользу матери и сестер поэта, хотя сама очень нуждалась в деньгах. Айсидора и Сергей никогда не были официально разведены, но после расставания с Айсидорой Сергей женился на Софье Толстой. Как такое могло произойти, до сих пор осталось загадкой. В 1927 году, отъезжая от отеля Негреско, Айсидора крикнула провожавшим ее друзьям Прощайте, я возвращаюсь к славе! и закинула красную шаль на плечо. Тяжелая бахрома ее шарфа зацепилась за заднее колесо автомобиля. Айсидора погибла так же стремительно, как и жила. Космоцена – центральная площадь города. Она расположена неподалеку от английской набережной. Эта площадь поражает шахматной брусчаткой, обнаженными скульптурами и футуристическими фигурами, сидящими на столбах. Фигуры подсвечиваются изнутри и меняют цвета. Говорят, что эти фигуры по идее автора олицетворяют всем континентам. Главное украшение площади ⁇ фонтан солнца, в центре которого находится 7-метровая статуя Аполлона. Считается, что скульптура Аполлона символизирует солнце, которое никогда не заходит над этим благословенным городом. В 70-х годах эту скульптуру из фонтана убрали, так как власти посчитали, что ее нагота неприлична. Однако в 2011 году после 32-летнего изгнания по многочисленным просьбам гаражам Аполлона снова установили в центре фонтана десолей. Эти супермодные трамваи с супернизким полом и супертихим электродвигателем некоторое время могут ехать на аккумуляторах. Аккумуляторы используются при проезде через главную площадь. Здесь, чтобы не портить вид площади, были убраны все провода. За поворотом трамвай останавливается, поднимает фотограф и подключается к электросети. Сузы известные гурманы, однако есть то, что можно попробовать только здесь, в Ницце. Это сока и финокио. Сейчас я попробую сока How much? 2 евро. рецепт саки очень простой. Это нутовая мука и оливковое масло. Запивают саку розовым вином, которое любимое у жителей Ниццы. сока объяснить трудно. Соку можно сравнивать с чипсами, хлебцом, армянским лавашом и нашими блинами. Мне сока понравилась. Внешне она похожа на наши блины, а по вкусу на деруны. Такое впечатление, что добавляют картофель, хотя картофеля точно здесь нет. А теперь пойду на площадь Розетти, попробую Финоккио. Nokia ⁇ это самый популярный магазин мороженого в Ницце. Здесь представлено мороженое с различными вкусами, от классического до самого экзотического. Здесь есть мороженое со вкусом томата и базилика. Вербены и розмарина, авокадо и черных оливок, цветков апельсина и пеноколады, а также со вкусом Кока-Колы. Мегус – это особое мороженое с шестью различными вкусами шоколада. Всего здесь представлено около 150 различных вкусов мороженого. Більш незвичним морозивом вважається морозиво зі смаком перцю чілі, кактуса, хліба і пива. Я вирішила попробувати морожене з вкусом Кока-Коли. Кока-Кола, <плес> Угу. Смол. Thank you. Очень вкусно, даже газированное немного. В любом случае, обязательно стоит зайти в этот магазин и попробовать разные виды мороженого. А на сегодня все. С вами была я, Юлия Акунина. И не забывайте, в мире еще много интересного. До встречи через неделю.